Как только мы начали снимать Subaru, нам начали писать люди очень разные комментарии под нашими видеороликами и постами. И они начали нам писать: вот это Subaru, она застучит обязательно, оно обязательно, сейчас я процитирую цитату великих людей: бу-бу-бу, тук-тук-тук, 50 тысяч бу-бу-бу. Собственно говоря, с этим нельзя не согласиться и нельзя, собственно говоря, в это никаким образом поверить. Мы сегодня нашли тот автомобиль, который максимально показывает реалии жизни. Дело в том, что мы нашли Subaru Forester в кузове SG5 с 203 атмосферным мотором, который стучит уже больше 1,5 лет. Дело в том, что тачка ездит уже более 1,5 года на стучащем моторе. И вот эта вот тенденция, которая бу-бу-бу, тук-тук-тук, 50 тысяч бу-бу-бу, они вот эти вот 50 тысяч, это совершенно очень такое неправильное понятие, потому что может быть 30 тысяч, может быть 50 тысяч, может быть 70, 80, а если у вас 255 мотор, японский турбовый, да, это который Subaru 2,5 литра турбо, то там от 130 начинается вот этот промежуточек между тут-цуц-цуц и бум-бум-бу, бу-бу-бу точнее. Как вы помните из нашего прошлого тест-драйва, мы показывали, что владельцы фориков возят с собой мангалы, те же самые лопаты, которые называются Forester или Subaru. Почему это происходит, я вообще не понимаю. Здесь же все то же самое. Понимаете, багажник достаточно большой. Очень маленький для джипа, но нормальный для универсала. Во всяком случае, он высокий. В этом его большие плюсы. И в него удобно что-то класть. Как вы видите, у нас машина немножко выше, чем обычный стандартный Forester. Дело в том, что здесь стоят перевертыши Бильштайн стойки, за счет чего они делают его очень, ну не очень, вообще-то от стандартного Forester он выше его ровно на зеркало. Если посмотреть, в принципе, на облик этого автомобиля, он очень приятный. Машина не кажется старой, машина не кажется заезженной. Если мы возьмем... То есть, обычно эту тачку, если она не на турбовом моторе, не на какой-то механической коробке передач или не с большим объемом, да, если это обычно вот такой, как у нас, 2-литровый форик оппозитный, его обычно любят сравнивать с теми же самыми ребятами, которые считаются его одноклассниками. Это Honda CR-V и Toyota RAV4. Конечно, RAV4 здесь уже со своим недополным приводом, таким же, как у Honda CR-V, он теряется где-то в кустах еще задолго. Да даже, мне кажется, RAV4, современный RAV4 где-то вот этих годов, 2004, 2005, 2007, никаким образом не сможет проконкурировать или, в принципе, как-то состязаться даже с Outback'ом, который мы снимали в прошлый раз. Что касается интерьера данного автомобиля, здесь мы видим, как всегда, вот что мне нравится в Субариках, это безарочные стекла. Что на Outback'е, что на Форестере. Во всяком случае, не знаю, это смотрится немного дороже, чем на обычных тачках с вот этими большими рамками. Конечно, это доставляет некоторые неудобства, потому что когда вот эти резинки высыхают, на мойке вам моют тачку, и некоторая часть воды попадает внутрь. Обычно, когда вы едете в мокрую погоду, да, там, в дождь, в салон ничего не попадает, тут ничего такого страшного нет, даже когда они немножко дырявые. Главное, чтобы они просто были. Что касается заднего ряда сидений. Здесь легко помещаются дети ваши, не ваши, родственники, полные люди, не слишком полные люди. В отличие от прошлого кузова, да, того же самого первого форика, которых мы уже, 2 штуки отсняли, здесь места больше на заднем ряду.
То есть у вас влезут коленки. Я сам спокойно сажусь сам за собой. То есть здесь никаких проблем нет. И достаточно такой тканевый интересный салон. Но были и разные комплектации. Это не самое топовое и не самое жирное. Что касается передних сидений. Как вы знаете, Subaru давно производит автомобили с некоторым таким очень интересным, правдоподобным лозунгом, который звучит как уверенность в движении. Subaru – уверенность в движении. Дело в том, что полный привод Subaru, он устроен таким образом, что вы действительно, когда едете на этом автомобиле, уверены в своем движении и получаете от него максимальное количество удовольствия. Дело в том, что, я сразу говорю, это не самая жирная комплектация, тут все очень скромненько. То есть, если на Outback вот здесь были, скажем так, кожаная отделка дверей, здесь были такие интересные бардачки, которые выдвигались, здесь все другое. То есть здесь у нас обычная сетка, но, заметьте, главный водительский трон у нас, он с электрорегулировками. Ну и, собственно говоря, уже перешитый руль, но с завода он Момо, он просто перешит, здесь все-таки под этой кожей кроется надпись Момо. Также, наверное, я думаю, что не стоит считать количество бардачков, потому что здесь их 7. Я вас уверяю, здесь их 7. Так вот, зачем мы вообще взяли этот автомобиль? Дело в том, что с учетом того, что он абсолютно на лысой резине, на полном приводе, немножко лифтованный, да, ну это сложно назвать лифтом, тут небольшое изменение по подвеске. Он 1,5 года ездит со стучащим мотором. И ремонт этого мотора, да, сейчас можно взять контрактный, где-то 40-50 тысяч под полную замену с маслом, антифризом и ГРМом. Тем не менее, тачка, уже будучи стучащей, до сих пор приносит пользу. И вот здесь стоит задуматься над теми словами, когда люди кричат, что это Subaru стучит, что с ней, все равно застучит. Зачем покупать Subaru, она все равно застучит, надо ее ремонтировать. 1,5 года уже. Как вы понимаете, на нашем автомобиле абсолютно лысая резина. Конечно, если приобрести резину какую-нибудь грязевую, там, АТ-шку или даже летнюю какую-то новую, было бы все намного круче, мы бы могли выехать куда-нибудь на бездорожье. А приобрести эту резину вы можете, кстати, на сайте Е-каталог. В зависимости от того, какие шины вам нужны для бездорожья или обычной дороги, нам обязательно нужны летние 16 дюймов, форика влезают отлично, 215 ширины. Так, ну и мы, конечно же, собираемся покорять какое-то легкое бездорожье, значит, выберем Хэнкук и внедорожную резину. Так, что у нас есть интересного? Хэнкук Дюнапро HP RA23. Отличное, по моему мнению, соотношение цены и качества. И вообще нужно сказать, что я уже почитал некоторое количество отзывов и говорят, что она очень хорошо себя ведет по трассе и очень шикарно ведет себя на бездорожье. И что самое главное, когда вы едете по обычной асфальтированной дороге, она в меру шумная. То есть, я бы сказал, такая же универсальная, как наш Субарик. Е-каталог работает как на территории России, так и Украины.
А в завершении этого ролика я бы хотел сказать очень одну простую вещь. Дело в том, что у вот этой марки Subaru на всех, практически во всех странах, куда они поставлялись, где они есть клубы почитателей этих автомобилей. Это говорит о том, что вот этот вот лозунг, который Subaru нам преподносит, уверенность в движении, он действительно работает. Потому что машина ведет себя круто как на трассе, так и на бездорожье. Конечно, есть разные версии, есть с блокировками, есть с различными автоматами, которые терпят, не терпят внедорожье, бездорожье, да, как таковое. Но дело в том, что мы снимали турбосемьянина с одной лишь целью — показать, что можно нехило, так сказать, свои 40-50 лет наваливать на тачки, в которые очень хорошо помещается коляска. Ну и там какие-то другие вещи, образно говоря. А здесь это просто автомобиль, который можно купить на каждый день. Причем на этом автомобиле в реальности ездит девушка. Представляете, кстати, первый мотор-то она застрелила, здесь что второй стоит, который тоже, который тоже уже подстукивает. В общем, мы сейчас не можем вам на 100% показать, да, что может этот автомобиль на бездорожье, потому что эта тема нас действительно очень сильно интересует. Но мы уже начали готовить одну очень интересную вылазку. Наверное, такие, поскольку нас таки подпитывает идеями Subaru клуб Красноярск, и тот Outback до сих пор еще у меня вот эти вот мысли из головы не вышли. Мы готовим Outback для того, чтобы показать какое-то очень интересное противостояние 4×4. Тех самых универсалов, тех самых универсальных машин, которые у нас просто есть сейчас, ну, в общем доступе, которую тачку может купить себе практически каждый. Так что, дамы и господа, я думаю, нас ждут очень интересные приключения. С вами был дядюшка Борода, этот стучащий форик и, собственно говоря, наша прекрасная природа Красноярского края. До скорой встречи.